Що ризики для України зростають. У вересні активна фаза навчань РФ в Білорусі. Дивимось, да, комбратсват, пише Єренко. Да, це правда. У нас беда с депутатами. Далі, Вера, и беда с депутатами теже. Для... Ну, это надо это, да, кончать, надо. Що с депутатами? Як? Скажите, як? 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 Навіть я вже не знаю. Ну и все, така жизнь. Ризик. Білорусь, да? Білорусь. незвики для України, да, оці що в вересні стартує фаза. Все-таки у мене є думка, що росіяни підмутять білорусів, знаєте, щось з Білорусі Ой. 2025 року. Старження в Україну з Білорусі ось, 2025 року. Такі. Обстріли показано. Вот опасность обстрелов есть, остаются. Угу. Опасность даже не успевала. Ну, видите, тут прикладывались все. Это же туда же приезжал, туда приезжал в Беларусь, чтобы не было этого. Ну, те же американцы приехали. Да, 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 чтобы этого не было. Ну-ка. И как бы с, с, нескольких сторон. Хорошо, по итогу. По итогу. По итогу вторжения в Белоруссию. Вот прямо чтобы вторжение, я не... Вот именно, знаете, как вторжение, чтобы они шли. Потому что здесь нет, здесь такое. Вот обстрелы, мы бачим ракеты. Обстрелы, да. То есть тут четкое понимание того, что, видите что им, вот они все время показывают, если они только ссунутся с Беларуси, это давно уже, десятка мечей им идет. Угу. А вот, смотрите, вот что-то они, какие-то ДРГшная группа, вот что-то типа такого, мутить воду они будут. А ну, поняла, я пытаюсь вас, вы какая-то Беларуси, а вид сбоку Украины будет? Ну, опасность, пока идет опасность обстрел. А если будет обстрел, Украина будет отвечать по Беларуси? Так это же, видите, это же россияне стреляют в Беларусь. Не, ну это с белорусской земли, пробачите. Мы уже потом разбираемся, кто стрелял. И кто, и кто нажимал видите, на... Хорошо, россияне будут обстреливать Украину с Беларуси. Россия. Это умышленно делают. Да. Они обстреливают Украину. Ответ Украины будет. ответ Будет. Будет. Да, будет. И что будут тренирования даже? Они, ж, них не Буду. будет. Они вот на это и рассчитывают, поняли? Здесь как-то хитро, чтобы опять же здесь какой-то вот все время на Беларусь момент какой-то диверсионной деятельности, чтобы обвинить Украину, понимаете? Угу. Вот это спровоцировать в каком-то таком плане. Ну, то, ну, и и нашим, и и что вы что видите, что наши дуже, э Наші ж дуже обережні з Білорусі, тому що да, вони да, да. розуміють, що це буде. Так, повернення повернення військовополонених. Сьогодні я читав, що було, було велике повернення. В Україну повернуло тіла тисячі. Погиблих. Я вчора ж говорила об этом, що у нас ми смотрели вчора до кінця місяця, воно там показувало да, нам да. зручні. Люди питають, все таки ще будуть. будуть повернення живих людей. И вот эта и виница, и Кривой рук, видите, проигралась прямо жестко. Еще будет возвращение военнопленных. Еще будет возвращение военнопленных. Еще будет возвращение военнопленных. Ну, они хитрят что-то. Ну, б, планируется, да. Очень трудно, видите, очень трудно. Uh -huh. Тела возвращать. Больно об этом говорить. Uh -huh. ну, Вставляют палки в колеса, но все равно будут. Да, потому что президент же сказал, что были домовленности с Путиным, ну, принаймні, с российской стороной, Про повернення всіх він сказав, що немає всіх пунктів, що ж далі перемовини з ними вести. понімаєте Хай виконує те, що ми домовлялися. Е, дорогі мої, ставимо лайк На окупованими росіянами Кінбурзькій косі з'явився український прапор. Uh -huh. Давайте подивимося: це... це щось наші там роблять, чи це uh -huh. хтось з середини росіян провокує? Ну, це наша робота. Так, да, можливо. Дай, Дай Бог. Лариса пише: Парпокровськ. Що з Покровськом буде? Чи погонять наші росіян від Покровська, чи буде наступ, чи буде окупація? А, на, на, сьогоднішній да. окупація на сьогоднішній момент окупація Покровства. На сьогоднішній момент. Оккупація Покровства. Я не вижу оккупации по Крупскому. Да. Могут зайти там, ну, поняли, чуть-чуть на... Видите, им его легче обойти. А, обойти. Ну, поняли, по бокам. А вы не такие, если посмотреть на карту Deep State, он так и выглядит, я поняла. Ну, вот, видите, ну, четко, да, вот, да? обойти они пошли на удачное. Ой, и... по итогу, будет оккупация. Ну, я не вижу, вот честно, не вижу. Все, они уперлись с На сегодня, вот... вот как они и раньше, смотрите, сколько времени мы смотрим. Да. И у меня все время показывает ну... э, Наступ на Славянск. Посчитание чего. Наступление на, Слав... на Славянск. Российские войска. Наступление на славянск. Наступление на славянск. Обстрела я вам говорила. Вот. Ну, движение, видите, движение, видите, повешенное. То есть нет, они как бы упираются. Угу, я понял. Да, сколько-то они там попажу, это мало. Они могут продвинуться, но они упрутся. Как изменить ситуацию на фронте, вот та зброя, яку, яку нам даст Трамп? Трамп и его партнеры. В целом, кто бы не дал, Мы, в целом, а, нет, мы, там... дайте, мы называем все подряд, потому что мы сейчас разумели, что он, он заставит других давать. Мы же видим. Да, и там же, смотрите, там же действительно, вот правильно сказал Мерс, многое, что не афишируется. И многие не хотят афишировать. Не хотят. О, Боже, Поэтому как изменится ситуация на фронте в Украине за счет того, что Украина Ну что там мы вернем, сразу карта выпала, возвращение будет чего-то. Боже, дай Бог. Боже, дай Боженьку. поможи, пожалуйста. Ну, тут действия, понимаете, здесь больше действия как-то... Ну, давайте... Ну, наши мастера многоходолочек. Давайте вот это. я вірю в наших. Я реально вірю в наших, тому що зараз. А давайте мені цікаво. Це Келох прям так вихвалював наші дрони. Гниль. Я вже не люблю нікого з них. так вихвалював. Які ж ми супердержава передова? Чи відповідається дійсності? Чи це просто игра перед... під перед... пересильна келак хвалівав нашим дрони? Букалак расположенный до нас, у него же дочка занималась украинской да. армией, разумеется, там есть какие Да, он так хорошо, ну, по крайней мере, я смотрела, но там нет, знаете, вот этих подводных да, да, камней. Да. И ну, вот да, он разумеется, он же войсковый. То есть он как бы в лоб, да? Не, не, не нравится, то я тебе скажу в лоб. Действительно, Букалак хвалил украинские времена. Ну смотрите, действительно хвалил, это правда. Но это будущее, это будущее. Они даже не ожидали то, что, ну то есть, смотрите, yep. то чем, ну как тут сказать, фразы, да? как вот обращаются с дронами, uh -huh. война, вот это, да. Но для них это было новостью. А понимаете? Они этим очень действительно заинтересовались. А вже Потому, у, них, твити, у них такого немає по бальшому да. ну, Знаєте, що я вам скажу, пані Лена, Питаю так: американці вже виробляють зброю в Україні, оці дрони, яких він дивився. Це, може, наші роблять разом з ними для них, ж? тому що ж. А перед цим Америка сказала, що ми суперпередова дронова держава, стеми, зв'язки. Я не знаю. Давайте так. Что-то совместное есть? Я не знаю, кто с кем, но что-то с кем-то, мы что-то делаем. Или при помощи кого-то. Но что-то делаем. Если так можно сказать. Лудик. Аккуратно, Нехорошие карты, правда, десятка мечей падает. <клёх> то есть, смотрите, они с периодичностью работают. Они говорят, через какой-то промежуток времени, то есть опасность, она все равно идет. А тут пока, смотрите, они более детально. Там есть у вас Вот то, что они делают. Вот оно четко прослеживается. <клёх> они сейчас собирают информацию. Видите, собирают информацию для того, чтобы нанести удар. Mm -hmm. То, что їх інтересует, поэтому опасності бьет. Вот, mm -hmm. засланные, видите, вот прям заслані кремлівські эти шпигуни, mm -hmm. казочки. Ось все, Людмила пише, у мене питання по Запоріжжю ворог на відстані 27 км від міста. Чи є загроза окупації? оккупации нет, Любасенки. Давайте подаемся обществу, загрозы, подходы. Давайте до вас. посмотрим оккупация в Запорожье. Запорожья. в Запорожье. Так и спросим окупаться в Запорожье. Могучего стойкого Запорожья. А -а. Да нет. Нет. Желание есть, видите, оккупация. Четко, нет. Ну нет, нет. Я он не... больше рассчитывает, видите, он здесь рассчитывает на. Вот то, что я вам говорю на обман, он рассчитывает на предательство, он рассчитывает на тех, кто внутри на У Кремля и кому заплачены деньги. Чтобы раскачать ситуацию. Не, оккупация и миленький. Окей. Лив просит Башня падает. Будьте внимательны. Производство. Производство. производство идти, работа по Вот перемещение и передвижение все-таки... Где идет э, повторение? Дети, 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 мамочки, дети. Так, Любасенко, давайте поднимемся в Чернигов. Производство тоже. Ну, идет опасность. Давайте так, тут места отдыха, подростки, дети, все время говорю, медицинские учреждения, административные учреждения. Первые карты... Они показывают Чернигов, Черниговскую область. Ну, видимо, сейчас там начнется что-то размусоливать, как они размусоливают. Это, это карта Украины. Украина, все. Черниговская область это Украина. Конечно. бы там, ну какие, как, кто бы там ни говорил и кто бы планы какие ни строил. Uh -huh. uh, давайте поднимемся же, Томер. Ну, сразу опасность идет тоже сразу идет вообще же томер я, я предупрежу просто смотрите здесь такая пусть она вообще ничего не проигрывается Всем говорю, что старший аркан императрица отвечает за деторождение. К сожалению, у нас были случаи Харьков, Одесса, когда прилетала, да, род дома страдали. И это еще плюс все, что связано с сельским хозяйством, да, Дима, все, что там отвечает за... Да. Это вот... Будь урожает, я... разбирают да, урожает, да, да. Будьте предельно, предельно внимательны, прям четко они показывают, поэтому опасность идет. Вот так вот так. Дивіться, медицинське адміністративні здання по цим угу. картам. Приділяємо в мене. Окей, дякую вам за прекрасний ефір. Дякую, що обирали мене. І я сьогодні я був не один а разом з пані Оленою Бюн. Пані Лена, дякую так. вам за ефір. До зустрічі. Всі донатьте на Збройні Сили. Підписуйтесь на мій канал, на канал пані Олени Бюн. І чекаю вас всіх на курсі зі Римка Сяй. Нарешті ви вийдете в і будете з екранів всіх телевізорів.